Двигатель X18XE – это двигатель, который был снят с Opel Astra G. Также данный двигатель может устанавливаться и на Opel Meriva, Opel Zafira и так далее. Это 1.8 двигатель катушечный, 99-2000 года, 2001-2002. В основном стоит на Opel Astra G. Такой вот двигатель у нас есть в наличии. Данный двигатель был привезен к нам из Литвы, Прибалтики. Цена такого двигателя в безнавесном состоянии 250 тысяч тенге. 250 тысяч тенге стоит такой вот двигатель из X18XE, объем 1.8. Такой вот двигатель у нас есть. Если рассматриваете вариант покупки, то также имейте в виду, что у нас есть возможность покупки двигателя в рассрочку через Каспи на 6-12 месяцев.